Моя великая война. Шла добровольцем на войну. Чтоб мама меньше убивалась, повестки долго добивалась. Я почему-то улыбалась, когда все плакали. Одну в толпе рыданиями гудящей лишь маму различала я. Буксир свистел, отчаливал, мой первый в жизни разводящий. 4 года, а эпоха. Совсем другая жизнь. В сердцах людей да не заглохнут поля войны и рубежи. Костя, мне надо прислониться. Я не могу так долго стоять. Начать? Войне конец. Живые дома. Среди родных, друзей, знакомых. А мама мне: сознайся, дочка, повестку ты сама? Так точно. Вспомним о них. Не забыть, не поправить. Друг мой погиб. А в победном году мать его в горе безумии. Я ведь вот возвратилась. У всех на виду трогала те бедные девичьи плечи, руки и щеки, что сын целовал. След его жизни, застывший навечно. Мне говорили, кто нас узнавал, как она плакала, Бога просила, чтобы хоть обрубком вернул он ей сына. А с похоронкой нет, Бога спросила. И словно эхо звучало в ответ: нет Бога, нет Бога, нет. Постскриптум. Ой, эгоизм наш материнский. Красавец парень и без ног, без рук. Как жить ему? Не сфинкс он. Такого Бог стерпеть не смог. А мать роптала, голосила, безумно мать любила сына. Понять, как мы, была не в силах, а мы поймем. Таких простим их. 50 лет победы. Советские войска возвращаются из Германии домой. Вот солдаты идут. За колонной колонна. От сапог гул и стук. Стены стонут бетонно. Это дождь так гремит. А мне армия мнится. Мирный дождь, а щемит все во мне, дух томится, и тревога болит, под покоем таится.